Всем привет, дорогие друзья! Сегодня у нас с вами достаточно серьезное обучающее видео. Поговорим о классическом этапе создания продуктов. Но для начала давайте вспомним те понятия, которые мы обсуждали в прошлом видео, и ответим на маленький вопрос. Что же такое продукт? Если говорить просто, то продукт — это все, что помогает нам решать проблемы или закрывать какие-то потребности. Это может быть физический предмет, вроде, например, хлеба, машины. То есть с точки зрения пользователей продукт — это что-то, что помогает вам решать вашу проблему. А с точки зрения предпринимателя продукт дает предпринимателю возможность получить прибыль за счет того, что он решает вашу проблему. И в принципе эта тема не новая. И методологий создания продуктов в мире существует огромное количество. И все они направлены на разные аспекты. Например, существует методология дизайн-мышления, которая ориентирована именно на понимание потребностей человека. Там особое внимание уделяется эмпатии, инновациям, поиску скрытых потребностей. Или, скажем, например, существует другая методология – Lean Startup, бережливая, которая позволяет как можно раньше протестировать гипотезы о продуктах с помощью минимального жизнеспособного продукта, когда скоуп сильно ограничен, быстро собрать обратную связь и оперативно адаптироваться к рынку. Мы с вами поговорим о классическом этапе создания продуктов. Почему именно о нем? Потому что на его примере проще всего объяснить, как это все работает, как должно работать, без лишней какой-то магии или процессных сложностей. Всего у нас существует 7 основных этапов. Осознание потребностей, генерация идей, проверка гипотез, дизайн и прототипирование, создание MVP, выход на рынок и процесс непрерывных улучшений. Иногда эти этапы могут детализироваться или меняться местами. И это совершенно нормально. Главное проходить вот этот весь цикл от начала и до конца, или стараться проходить. Начнем с осознания потребностей. Независимо от того, какой продукт вы создаете, в центре всегда находится клиент. Это не просто абстрактный покупатель, а какой-то реальный человек или организация с конкретной проблемой, решение которой стоит для него определенных денег. Клиенты не тратят деньги просто так. Они платят за избавление от боли или проблемы. Если мы не можем ясно понять эту боль и не осознаем, что именно беспокоит человека, наш продукт окажется бесполезным. Он не решит реальные проблемы, а значит останется невостребованным. Никто не будет готов за него платить деньги. Что происходит с такими продуктами обычно? Есть в Америке такой сайт «Виртуальное кладбище стартапов» или продуктов, где можно посмотреть все те продукты, которые были созданы, для них не было проблемы, и они там записаны. Именно поэтому этап создания потребностей критически важен. Здесь необходимо максимально глубоко погрузиться в проблему клиента. Именно на этом этапе формируются ключевые документы. Первое — это миссия и видение. Миссия отвечает на вопрос, зачем мы вообще создаем этот продукт. Это как некоторая внутренняя путеводная звезда для команды. Миссия — это не то, что даже про деньги, это про смысл и предназначение. А видение — это взгляд в будущее, конкретный образ того, как миссия будет реализовываться через 5, 10 и даже 20 лет. Эти ориентиры помогают не потеряться в многообразии возможных решений. Если у вас возникает какая-то новая идея, вы можете сразу проверить ее на соответствие миссии и видению компании. Если она соответствует, идти и играться с ней дальше. Если нет, то отложить или вовсе от нее отказаться. Например, миссия Google на текущий момент — организовать мировую информацию и сделать ее доступной и полезной. В реальности способов может быть множество, от карточек до инновационного хранения данных на ДНК. Однако их продуктовое видение — это создать цифровую экосистему, где любая информация доступна мгновенно. И именно из этого видения и родились поиск, сервисы заметок, синхронизация, интеллектуальные подсказки и многое другое. То есть миссия — это в общем, а продуктовое видение — это конкретно, куда мы должны дойти во времени. После того, как вы четко понимаете боль клиента, начинается этап формирования верхнеуровневого
родмапа, то есть некоторых шагов, как мы туда пойдем. На этом этапе его не стоит делать слишком детальным, у вас еще недостаточно проверенных гипотез, однако он должен очертить основные блоки работы по кварталам, годам, как удобнее вашей команде, партнерам или инвесторам, к которым вы пойдете. Напоследок, следующий важный шаг – это создать документ, который называется MRD или Market Requirements Document. Это ключевой документ, в котором концентрируется все, что вы узнали и осознали на этом этапе. MRD содержит в себе те документы, которые мы проговорили. И в дополнение еще это анализ рынка, это обычно считается в деньгах, чтобы понять, а сколько вообще денег на рынке. Целевая аудитория, для кого вы конкретно создаете продукт. Например, недавно в России банки начали создавать большое количество продуктов именно для маленьких предпринимателей, которые находятся на ОСН. И это прям вот как раз целевая аудитория. Предприниматели, которые находятся на ОСН. Также существует еще конкурентный анализ, чтобы понять позиционирование нас конкурентам. Уникальное торговое предложение, чтобы понять, почему клиент должен купить наш продукт, чем мы отличаемся от других. И самое важное, это как именно продукт будет приносить доход. Существует большое количество моделей, например, разовая покупка, мы покупаем смартфон, мебель, регулярные платежи, например, Adobe, Netflix, фримиум модель, какой-то базовый функционал бесплатен, а дальше что-то продается за дополнительные деньги. Например, Zoom, Trello. Генерация идей. Поскольку у нас уже есть осознанная нами проблема, на этом этапе важно понять, как именно мы собираемся ее решать. Иногда бывает, что решение приходит сразу и интуитивно понятно, что нужно делать. А иногда вариантов слишком много. Или наоборот, ни один из них не кажется рабочим. Тогда наша задача собрать недостающую информацию. Например, можно вернуться к пользователям, изучить, что делают конкуренты, какие решения есть уже на рынке, что из этого действительно работает, что не работает. Очень также помогают обсуждения внутри команды. Например, один из действенных методов можно устроить мозговой штурм, собрать мнение, просто накидать, что приходит в голову. Главное не пытаться сразу выбрать лучшее, а наоборот собрать как можно больше вариантов, ставить все их, ничего не вычеркивая. Чем шире список, тем больше шансов на дальнейших этапах найти сильное решение. Цель этого этапа – получить набор идей, отобрать из него те, что реально могут закрыть потребность. Но очень важно, получая список, уже сейчас, здесь, начинать приоритизацию, например, по значимости, реализуемости, потенциальному эффекту. Всегда идеи должны быть отприоритизированными. И иногда идеи бывают настолько сильными, что необходимо пересматривать видение и roadmap. Это абсолютно нормально. Если появилась идея, которая полностью меняет вашу игру или стратегию, нужно ее обязательно учитывать и быть максимально гибкими. Давайте рассмотрим несколько примеров. У нас есть проблема. Пользователи теряют интерес к платформе. Какие здесь могут быть идеи? Например, можно создать персональные рекомендации, систему достижений, челленджей или даже улучшения контента. Если проблема такая, что сотрудники тратят слишком много энергии на повторяющиеся задачи, можно подумать об автоматизации, например, от каких-то шаблонов писем до автозаполнения CRM, вообще что угодно, идеи могут быть любыми. Главное, чтобы ваша идея решала реальную боль, которую вы осознали на предыдущем шаге. Получив итоговый список идей, переходим на следующий шаг. На этапе проверки гипотез мы проверяем, и наша цель оценить и по возможности проверить наши идеи. Потому что реализовывать все подряд значит сжигать ресурсы, время, деньги, которых у команды и так нет. Важный вопрос. Чем отличается идея от гипотезы? Идея — это нечто общее, абстрактное. Это как вдохновение. Пришло в голову, значит, звучит интересно. Например, добавим личные рекомендации пользователям. Звучит классно, хорошо. Но что конкретно мы хотим этим добиться? Это не ясно. Гипотеза — это уже более приземленная и измеримая штука.
Это такое конкретное предположение, которое можно проверить. Формулируется она, как правило, в формате «если мы сделаем X, то получим Y». Например, если мы добавим блок персональных рекомендаций, то время на платформе вырастет на 20%. Вот это гипотеза. Главное отличие, которое у нас есть в проверяемости. Идею нельзя протестировать напрямую, а гипотезу можно, потому что заданы критерии успеха. Возможно выбрать метод тестирования и в дальнейшем уже посмотреть, работает или нет. То есть можно каким-то образом оценить. Гипотезы можно проверять множеством способов. Это могут быть количественные опросы, например, на 3000 человек, или качественное интервью с несколькими клиентами. Можно собрать фокус-группу, можно провести АБ-тестирование, показать два интерфейса разным группам и сравнить поведение наших пользователей. Методов масса. Главное, чтобы в конце мы получили список гипотез, проверенных и отсортированных по значимости. То, что вверху списка, у нас пойдет в работу в первую очередь, а то, что внизу, то есть менее приоритетное, возможно, не дойдет до реализации вообще. На этом этапе мы также выходим к одному из ключевых документов продуктовой разработки. Product Requirements Documents или PRD. Важно не путать вот этот документ PRD с MRD, который был в этапе осознания потребностей. MRD — это больше про рынок. В нем описана потребность, сегменты, конкуренты. В PRD это про сам продукт. Что мы делаем, как он будет работать, для кого и почему. Именно в PRD указываются цели, пользовательские сценарии, если они уже готовы, ссылки на прототипы. И очень важный, но часто упускаемый момент, что команда не делает. Это позволяет избежать раздувания объема и держать фокус именно на то, что нам приоритетно. Теперь, когда мы проверили основные продуктовые гипотезы, и команда понимает, что стоит развивать, дальше нужно подумать, как мы это будем делать. Мы переходим к дизайну и прототипированию. Это этап, где бумажные гипотезы превращаются вот в некоторые живые образы, которые уже можно начать щупать. Почему это важно? Потому что почти вся информация, около 90%, воспринимается визуально. Даже самый подробный текст с техническим заданием не даст того понимания, которое дает нам наглядный макет. Первое, что мы делаем, это грубые наброски или некоторые каркасные эскизы. На листе бумаги или в цифровом редакторе мы рисуем основные блоки, где будет кнопка, где информационное окно, как наш пользователь, наш клиент будет переходить с одного экрана на другой. Дальше все эти наброски становятся рабочими макетами, то есть их уже можно пощупать. Например, в интерфейсе нажать на кнопку, посмотреть, как меняются экраны, убедиться, что все действительно логично, удобно. И параллельно при этом мы думаем о стиле. Выбираем шрифты, цветовую гамму, общий настрой продукта, каким мы его хотим видеть. Например, строгий, дружелюбный, инновационный. Это все влияет. И именно на этапе прототипирования это можно посмотреть. Если вы создаете, например, физическое устройство, здесь на этом этапе прорабатывается его форма, материалы, удобство использования, как это устройство будет лежать в руке, насколько удобно будет нажимать кнопки, или будет оно шершавое или гладкое. Главное, что мы проверяем сценарии взаимодействия, не просто отдельные экраны, а целые пути пользователя от запуска приложения или открытия коробки до включения устройства и завершения задачи. Всегда помните два важных правила. Макет должен показывать ключевое, но не отвлекать мелочами, не нужно перегружать. Это не финальный продукт. Важно продумывать все шаги, что делает пользователь, сначала и до конца. Например, что будет, если он захочет выйти или отменить какое-то действие. И вот благодаря этому подходу мы получаем какой-то прототип, который дальше мы уже можем превратить в MVP. MVP — это минимальный жизнеспособный продукт. Почему этот этап так важен? Потому что именно на этом этапе вы проверяете вашу основную идею, которую вы пропустили через гипотезу, посмотрели в прототипах, в реальных условиях, на реальном рынке.
MVP — это продукт с минимальным набором функций, достаточным для запуска и получения обратной связи. Зачем это делать? Чтобы быстро понять, действительно ли пользователям нужен ваш продукт, стоит ли его дальше развивать, или вы пошли не в ту степь. Частая ошибка команд — добавить слишком много функций. В результате сроки растягиваются, фокус теряется, а ценная обратная связь от клиентов приходит слишком поздно. Вместо этого лучше задайте себе вопрос: какие задачи решает ваш продукт прямо сейчас? Для примера можно взять сервис доставки. Для старта и для MVP хватит регистрации, оформления заказа, оплаты, отслеживания отправления. Все остальное уходит в следующую версию. Но в целом не всегда важно реализовывать продукт, есть и другие форматы MVP. Например, можно сделать простой лендинг и запустить его в сеть. Так в свое время поступил Dropbox, сервис для хранения файлов. Сделал видео. Или, например, есть еще консьерж MVP. Вы вручную выполняете часть функций, которые будут впоследствии автоматизированы. Вам не нужно тратиться на разработку, но клиенты думают, что это реальный продукт. Вы проверяете спрос. И еще один важный момент, о котором нельзя забывать. MVP — это не просто базовый функционал. Продукт должен быть надежным, удобным и привлекательным внешне. Лучше сделать минимум функций, но так, чтобы каждый элемент работал и выглядел законченно. Это очень и очень важно. И постарайтесь, пожалуйста, собрать максимум данных. Готовы ли люди покупать ваш продукт в дальнейшем? В чем ценность продукта? На каком рынке он востребован? Нужно ли что-то доработать или нет? Такой ли roadmap хотят видеть ваши клиенты? Или в реальности им нужно что-то другое? На этапе MVP, как и на прошлых этапах, очень часто что-то меняется. Вы, бывает, реализовываете одну идею, проверяете одни гипотезы, а в реальности у вас получается совсем что-то другое. Выход на рынок — это этап, когда продукт уже находится в каком-то законченном состоянии. Главная функция готова, основные механики проверены, а MVP показал уже свою жизнеспособность. Именно в этом MVP была проверена главная функция. И здесь вам важно выбрать правильную стратегию, как вы будете выходить на рынок. Сделать полноценную маркетинговую кампанию или пилотный запуск для нескольких клиентов, а потом подумать, как масштабироваться дальше. Как вы будете работать с вашими первыми клиентами? Нужны ли вам персональные бонусы и предложения, или просто будет достаточно подписать с клиентом стандартный договор? Об этом, обо всем нужно подумать в этом этапе. Также важно правильно собрать метрики. Какая у вас будет конверсия в регистрацию и оплату, какую пожизненную ценность вам даст ваш клиент. Эти цифры помогут вам понять, как работает ваша стратегия, где нужно усилить маркетинг, какие функции стоит развивать дальше. И в результате вот как раз для вот этих вторых фич, которые не являются основными, вы и скорректируете ваш roadmap. И вы сформируете планы на вторую, третью и следующие версии. Приоритизируете фичи и дальше уже подумаете, что делать с этим. Наконец мы подошли к последнему этапу — циклу непрерывных улучшений. Что это значит? Когда продукт уже живет своей какой-то жизнью, пользователи приходят, оставляют отзывы, а рынок меняется, здесь важно не стоять на месте, а хоть что-то делать. Ваша задача — постоянно реагировать на новые условия, добавлять или обновлять функции продукта, повышать качество сервиса, быстро исправлять ошибки. Этот процесс называется процессом постоянных улучшений. Почему? Потому что вы попадаете вот как раз в этот какой-то цикл. Если говорить немножко другими словами, вы вышли на рынок и затем получили новую информацию, вернулись к исследованию. Дальше сгенерировали гипотезы, проверили их, внесли правки, дизайн, прототипы, выносите в продукт, получаете еще информацию и опять получаете этот цикл. Кстати, на этом этапе есть отличный способ мотивировать команду. Это показывать реальные истории пользователей. Например, вы идете к какому-то клиенту, затем рассказываете команде, вы идете к какому-то клиенту, затем рассказываете команде: смотрите, что хочет этот клиент, нам необходимо внедрить эту функцию или сделать такие правки, эти правки улучшат клиентский опыт и помогут ему по-другому раскрыть функционал, то есть лучше решат проблему.
у людей появляется мотивация, и хорошо для всех, и для команды, и для клиента. В финале хочу вам сказать цитату. Чтобы изменить мир, ты должен для начала навести порядок в своей голове. Главное, что я хочу вам сказать, создание продукта — это не хаотичная серия действий, а понятная цепочка, где каждый шаг приносит ценность. Желаю вам вдохновения и профессионального роста. Спасибо всем, кто посмотрел это видео. Пока-пока.